Мама, мне кажется, что папу демон вселился. А у него случайно рюмков у него не было? Я не знаю, поди сама развелись. Да ну только ж закодировали. Что это с ним? Слышал, как котики мурчат? Ага. А вот так мурчат 40-летние мужики. Подъем, компрессор. О, Ну вот сколько можно храпеть? да не храпел, я просто... Мне приснилось, что я мотоцикл прогреваю. Все-таки один и тот же сон. С этим нужно что-то делать. Что? Медицина уже давно нашла решение этой проблемы. И что же вы посоветовали? Скорее всего, нужно найти другого мужика. Либо хирургическое вмешательство. Отрезали мне мои пупончики. Ой, как маленький ребенок. Чувствую себя котом кастрированным. Успокойся, тебе просто удалили гланды. Ой, господи. О, помогло. Ну, наконец-то уже сладкий сон. Правда говорит. Беда приходит. Беда приходит.